Вот она, красота. 그 옆에가 돼지고요. 가끔씩 그 화장실 밑에 돼지고요. 똥돼지 같은 돼지고요. Uzeira? Uzeira? 그렇죠? 요즘에도 비슷했어요. 요즘에도 많이 비슷했어요. 뭐 바로 하나 잘지 바로 그 송이 바로 그 옆에가 아픈가 토사리 그거를 그냥 제일 아무나 제일 그래서 이제 그래서 집 하나 열서 거기 났잖아요. 요즘에는 똑같이 Ой, да съм ли това? Мира наполовину расслоблен. Из-за того, что мозаика сохранилась, его смогли восстановить в 40-х годах. Это у нас купол. Майоры меняют, как маяка. Вы завтра будете для своего супруга Аллу сделаете. Темка цветов будет так же легче. Но структура оригинальная. С этой стороны видно не черепи Бирхана. Посмотрите, какой разор. Вот он.